الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Каждый мусульманин Ахмади, и мужчина, и женщина, который только называет себя мусульманами Ахмади на словах, не являются мусульманами Ахмади. Для того, чтобы стать истинным мусульманином Ахмади, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, поставил несколько условий и сказал:
Если вы будете выполнять эти условия, то вы станете истинными мусульманами Ахмади. То есть, для того, чтобы стать истинными мусульманами Ахмади, нужно не только уверовать в Хазрата Обетованного Мессию мир ему и думать, что из-за того, что наши родители мусульмане Ахмади, мы уже стали истинными мусульманами Ахмади. Нет, это не так. Для этого нужно использовать все свои способности на практике. И Хазрат Обетованный Мессия мир ему ясно сказал: если вы не используете свои способности практически, то ваши слова остаются лишь словами. Хазрат Обетованный Мессия мир ему также изрек: принесение обета верности означает продать свою жизнь Богу, и это непростое дело. Если мы продаем какую-то свою вещь, то после ее продажи у нас уже не остается на нее никакого права. Эта вещь полностью принадлежит покупателю, и он может использовать ее по своему усмотрению. И таким образом мы должны думать о своей жизни после принесения обета верности. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: принесший обет верности должен выбрать смирение и считать себя никчемным, и он должен отдалиться от своего эгоизма. Но, к сожалению, эгоизм некоторых руководителей в общине такой, что однажды один руководитель не посещал мечеть только из-за того, что ее посещал другой руководитель, в то время как в этой мечети я проводил намаз. У него такой большой эгоизм, что из-за этого он даже забыл свой обет верности, который он принес имаму времени. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: если вы хотите развиваться, то вы должны избавиться от своего эгоизма. И не обретает изобильной Божьей милости тот, кто оставляет в себе свой эгоизм после того, как он принес обет верности. У этих поссорившихся между собой людей большие притязания на то, что они принесли обет верности, но по причине своей личной ссоры один из них даже не пришел совершить намаз за халифом времени. Если он находится в таком состоянии, то какая для него польза быть мусульманином Ахмади? Одним словом, после того,
как вы продали свою жизнь Аллаху, у вас должно возникнуть смирение, и вы должны избавиться от своего эгоизма, потому что после этого у человека не остается ничего своего, и все его способности принадлежат Богу. Если в вас будет такое состояние, то Бог не позволит вам пропасть напрасно, и Всевышний Аллах всегда оберегает и ценит такую жизнь. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Если при принесении обета верности ваши притязания одни, а после этого они другие, то это является сильным противоречием. Если вы не будете слушать Бога, то Бог тоже не будет слушать вас. Так что проверьте свою веру и свои деяния, и очищайте свое сердце таким образом, чтобы оно стало троном Всевышнего Аллаха, и чтобы вы вошли под охрану Всевышнего Аллаха. Я многократно говорил членам своей общины: не опирайтесь лишь на притязание своего обета верности, вы не обретете спасение, пока вы не понимаете его истинности. Я многократно наставлял членов своей общины, что вы должны очищать свои сердца подобно тому, как их очищали сподвижники. Посмотрите на духовное преобразование сподвижников. Ради Аллаха они забыли о своей враждебности и стали братьями. Однако здесь ситуация такая, что из-за своего давнего спора они даже не посещают мечеть. Эти сподвижники пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были неграмотными, но они продали свою жизнь Богу и стали образованными людьми и установили связь с Богом. И после того, как они раскаялись в своем многобожии, они больше никогда не проявляли ни явного, ни скрытого многобожия. О том, что такое многобожие, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: многобожие не означает только поклонение идолам или камням. К многобожию также относится поклонение мирским средствам, и к этому также относится обращать больше внимания к своим любимым вещам, которым человек поклоняется подобно Богу. Что это за любимые вещи, которым человек поклоняется подобно Богу? Это те свои мирские выгоды, ради которых он забывает о повелениях Аллаха. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Не совершайте свои деяния на показ. Совершение деяний на показ тоже является ширком, многобожием. Если какой-то человек удовлетворяет свои желания,
забывая о повелениях Всевышнего Аллаха, то это тоже является ширком. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда проявляли страх пред Всевышним Аллахом. Однажды один сподвижник пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сидел и плакал, а другой сподвижник спросил его: «Почему ты плачешь?» Он ответил: «Я вспомнил слова посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который сказал: «Я боюсь ширка и тайных желаний своей уммы». Вот таким высоким был статус сподвижников. Они испытывали страх в связи с ширком других людей и своей уммы. И этот сподвижник, вспомнив слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел в состояние сильного волнения, и его тело стало содрогаться от рыданий. И это такое состояние, которое делает человека истинным единобожником. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: единобожие не означает только произнесение языком слов «Ля иляха илляллах», в то время как в сердце находятся тысячи идолов. В глазах Аллаха многобожником является тот, кто отдает такое предпочтение своему делу, своим мыслям и своим усилиям, которое он должен отдавать Богу. Или он уповает на человека подобно тому, как он должен уповать на Бога. Помните, что истинное единобожие, которого желает от нас Всевышний Аллах и от которого зависит наше спасение, следующее. Человек должен остерегаться всякого рода многобожия, к чему бы оно ни относилось, к человеку, к солнцу, к луне, своим замыслам и своим усилиям. И кроме Всевышнего Аллаха, человек никого не должен считать одаривающим его уделом или одаривающим почтение, или унижающим. В этих вещах он должен полностью уповать на Всевышнего Аллаха. Одним словом, это является основным условием исповедования ислама. И также это является основным условием исповедования Ахмадията, то есть истинного ислама. Один человек мне сказал: некоторые люди проявляют такое сильное почтение к халифу времени, словно они дошли до ширка. Пусть будет ясно, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, пришел для того, чтобы освободить мир от многобожия. Поэтому ни в коем случае не может быть того, чтобы халиф времени учил многобожию. Основным делом Ахмадийского халифата является уничтожение многобожия и установление единобожия. И это является миссией прибывшего Хазрата обетованного Мессии,
и Махди, мир ему. Вполне возможно, что этот человек видел кого-то, кто проявил большое почтение к халифу времени, и в связи с этим у этого человека возникло подозрение, что он проявил многобожие. Поэтому надо остерегаться всяких подозрений. Но если люди на самом деле проявляют такое уважение, из-за которого у других людей возникают мысли, что эти люди проявляют ширк, то надо проявлять осторожность и читать истигфар. Ни мне, ни другим халифам никогда не нравилось, чтобы нас принимали подобно божествам. И в будущем, инша Аллах, будущие халифы тоже будут такими. Да, восстановить уважение к системе халифата является обязанностью халифа времени, потому что халифат на стезе пророчества, согласно предсказанию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является средством распространения единобожия и уничтожения многобожия. Одним словом, незрелые люди должны избавиться от такого рода порочных мыслей относительно своей уммы. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, постоянно обращал наше внимание на восстановление единобожия и уничтожение ширка, многобожия. И также, принимая обет верности, он взял с нас клятву, что мы будем остерегаться лжи и безнравственности. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слова лжи». Разъясняя этот аят, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: Священный Коран ложь тоже назвал мерзостью, и в этом аяте он приравнял ложь к идолопоклонству. Ложь на самом деле тоже является одним из идолов. Если это не так, то почему человек оставляет истину и склоняется ко лжи? Хазур поясняет: другими словами, ложь является ничем иным, как фальшивой позолотой. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: если у человека есть притязание на единобожие и на то, что он является истинным мусульманином, то в этом случае он должен отбросить от себя ложь. Некоторые люди лгут даже по мелочам. Это не подобает верующему человеку. Хазур поясняет: не думайте, что ваша маленькая ложь не является ложью. На самом деле ложью является то, что удаляет вас от единобожия. В некоторых спорах человек лжет, и судья принимает решение в его пользу.
Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этой связи тоже предостерегал нас, и если человек поразмышляет над этим наставлением посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то его тело содрогнется от страха. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если кто-то скажет ребенку: „Иди сюда, я тебе что-то дам“, но не даст ему этого, то это тоже является ложью». То есть нельзя лгать даже в шутку. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также изрек: «Ложь приводит к бесчестию и греху, и они приводят к аду». Поэтому мы всегда должны анализировать себя, на каком уровне правдивости мы находимся. И мы должны задавать себе вопрос, находимся ли мы на таком уровне правдивости, о котором посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что он приводит к краю. Еще одним пороком, относительно которого предостерегал Хазрат обетованный Мессия мир ему, является прелюбодеяние. Прелюбодеяние проявляется не только физически. Всевышний Аллах повелел: «Не приближайтесь к прелюбодеянию», то есть отдаляйте себя от того, что вызывает мысли о прелюбодеянии. То есть Всевышний Аллах предостерегает не только от самого прелюбодеяния, но даже от тех путей, которые приводят к прелюбодеянию. То есть надо оберегать себя от всех опасностей, которые могут приблизить человека к прелюбодеянию. В настоящее время по телевидению и по интернету показываются такие фильмы, которые явно призывают человека к прелюбодеянию. Так что избавиться от всех такого рода вещей является обязанностью каждого мусульманина Ахмади. Во многих семьях происходят ссоры, и многие семьи разрушаются и уже разрушились по той причине, что муж постоянно смотрит такие фильмы по интернету, и вследствие этого у него появляются неправильные мысли. Есть много молодых людей, которые портят себя и проводят время в дурном обществе, потому что они привыкли смотреть эти неправильные фильмы с обнаженной натурой. Это так называемое развитое общество называет это свободой мысли и развития. Но мы должны отстранить себя от таких бед. Эти люди уже начали признавать, что такого рода вещи наносят ущерб обществу, и если вы посмотрите информацию о порнографических фильмах, то вы найдете, что они направляют людей к прелюбодеянию и домашнему насилию. И из-за этого также происходят случаи изнасилования детей. Так что избавляйте себя даже от такого рода порочных мыслей. Сейчас уже доказано, что многие отвратительные вещи происходят из-за такого рода мыслей. Так что каждый мусульманин Ахмади должен спасти себя от этого.
Затем, для того, чтобы стать истинным мусульманином Ахмади, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, увещевал нас отдалять себя от всех несправедливостей. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Если вы хотите стать причисленными ко мне, то в вашем сердце не должно возникать даже мысли о мятеже, несправедливости, смутах и раздоре». Однажды святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, задали вопрос, что является самой большой несправедливостью. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: «Самая большая несправедливость заключается в том, что человек захватил квадратный метр земли у своего брата, и все слои земли под каждой песчинкой этой земли становятся оковами на шее этого человека. Под землей есть тысячи слоев, поэтому человек даже представить себе не может, насколько тяжелым является это наказание. Так что ущемление прав людей является очень большой несправедливостью и грехом. Мы рассказываем другим людям о достоинствах исламских учений, о том, что ислам является наилучшим учением для соблюдения прав людей, и что ислам уделяет больше внимания соблюдению прав других людей, чем требовать соблюдения своих прав. Другим людям мы рассказываем об этих вещах с большим притязанием. Но если наши действия не соответствуют нашему учению, то это является ложью, и мы совершаем грех. Так что мы должны очень внимательно анализировать свое состояние. И если наши действия соответствуют нашим учениям, то наше проповедование приносит плоды и производит хорошее впечатление на людей. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, назначил для нас критерием истинного мусульманина Ахмади то, что в сердце не должно возникать даже мысли о проявлении несправедливости, не говоря уже о том, чтобы совершать ее. А затем поклонение Всевышнему Аллаху также является важным условием для того, чтобы стать истинно верующим. И Всевышний Аллах даже назначил поклонение Ему целью создания человека. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в связи с этим изрекает: «О вы, люди, сопричисленные к моей общине, в небесах вы будете действительно сопричисленными к моей общине, только если по всей истине вы вступите на пути праведности. Совершайте свои 5 обязательных ежедневных молитв с такой погруженностью и благоговейным страхом, как если бы вы видели Всевышнего Аллаха перед собою своими собственными глазами». Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Намаз — обязанность каждого мусульманина. В хадисе сказано, что одно племя приняло ислам, и люди из этого племени пришли к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказали: пусть намаз будет являться прощенным для нас, ибо мы занятые люди. По причине того, что мы занимаемся разведением скота, мы не можем быть уверены в чистоте своей одежды, да и времени у нас тоже не бывает». В ответ на это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если не намаз,
то что же тогда? Религия, в которой нет намаза, не является религией. Что такое намаз? Представлять пред Аллахом наше смирение и слабость, и посредством их же желать удовлетворения своих потребностей. Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: страх лишиться любви Всевышнего Аллаха и постоянное поминание Всевышнего Аллаха называется намазом. И это является сутью религии. Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: так что человек, который хочет избавить себя от намаза, подобен животному. Только пить, есть и спать не является религией, а является образом жизни неверующих людей. Таким образом, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, ясно объяснил, что поклонение Всевышнему Аллаху и намаз является тем, что отличает человека от животного. И если мы не обращаем внимания на совершение молитвы, то мы можем сами понять, к кому мы относимся. Я много раз обращал внимание на то, и продолжаю это делать, что если мечети или молельные центры находятся далеко от вас, то там, где живут несколько мусульман Ахмади, можно выбрать одно место, в котором можно совершать коллективный намаз, и в результате этого вы получите награду за совершение коллективной молитвы и больше будете уделять внимание ее совершению. И таким образом ваши потомки тоже будут обращать на это внимание и исправлять себя. Мы сейчас больше внимания уделяем строительству мечетей и строим мечети. И завтра, иншааллах та'ала, я открою мечеть в Вирджинии. Но если наши интересы не связаны с поклонением Всевышнему Аллаху, то в чем польза от строительства этих мечетей? Я много раз обращал ваше внимание, и сейчас обращаю ваше внимание на то, что если должностные лица общины и ответственные лица вспомогательных организаций будут обращать внимание людей на совершение коллективных молитв, то количество людей, совершающих коллективные молитвы, увеличится в несколько раз. Есть наставление Хазрата Святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое создает страх в сердце человека. Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: первое, за что человек будет спрошен в судный день, это молитва. И если он был покорен в этом вопросе, то преуспеет в остальном, а если нет, то он потерпит убыток. Так что это не является чем-то незначительным. Мы должны выполнять свою обязанность совершать молитвы. Дай Всевышний Аллах возможность каждому мусульманину Ахмади выполнять эту обязанность. И эта обязанность относится не только к совершению пятикратных молитв. Обетованный Мессией мир ему также обратил наше внимание на совершение молитвы Тахаджуд и других дополнительных молитв. Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что если человек совершает дополнительные молитвы, то в том случае, если в его основных молитвах были какие-то недостатки, то Всевышний Аллах восполняет их благодаря совершенным дополнительным молитвам. Так что молитва Тахаджуд и другие дополнительные молитвы тоже являются очень важными, и мы должны обращать на это внимание. Затем
Еще одной важной вещью для каждого мусульманина Ахмади является просить у Всевышнего Аллаха прощения за свои грехи. Человек является слабым, и, несмотря на свои старания, он не может полностью избавить себя от ошибок. Всевышний Аллах не таков, чтобы обращать внимание только на недостатки своих рабов и наказывать их за это. Он научил нас способу просить прощения за свои грехи и тому, чтобы в будущем мы не совершали эти грехи. И этим способом является истигфар и спрашивание у Всевышнего Аллаха прощения за свои грехи. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что он не наказывает людей, когда они находятся в состоянии испрашивания прощения у Всевышнего Аллаха. Если даже малое количество людей просит прощения у Всевышнего Аллаха, то прощаются грехи многих людей. То есть по причине того, что эти люди просят прощения у Всевышнего Аллаха, другие люди тоже спасаются от наказания Всевышнего Аллаха. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в этой связи изрекает: некоторые люди получают известие о грехе, некоторые нет. Поэтому Всевышний Аллах навсегда вменил в обязанность молить Аллаха о прощении, дабы человек постоянно просил прощения за совершенные им грехи. Он должен просить прощения как за внешние грехи, так и за внутренние грехи. Он должен просить прощения за грехи, о которых он знает и о которых не знает, за грехи рук, ног, языка, носа, ушей, глаз и всего остального. Хазур поясняет, то есть все органы человека могут быть средством совершения греха, поэтому мы должны просить прощения у Всевышнего Аллаха, чтобы избавить себя от этого, и мы должны прилагать усилия, чтобы мы всегда находились под защитой Всевышнего Аллаха. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, в настоящую эпоху научил тому, чтобы мы больше читали молитву, о которой Хазрат, обетованный Мессией мир ему, сказал: сейчас нужно читать молитву Адама мир ему: «Раббана, заламна анфусина, ва илам тахфир лана, ва тархамна, ланаку нанна минал хосирин». «О, Владыка наш, мы причинили вред самим себе, и если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину окажемся мы из потерпевших убыток». Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: когда человек просит силу у Всевышнего Аллаха, совершая истигфар, его слабости могут очищаться с помощью Рухуль Кудус, Святого Духа. А затем, еще одним из основных условий, которые назначил Хазрат, обетованный Мессией мир ему, для своих последователей, является соблюдение прав людей, а также то, чтобы они не причиняли никакого вреда творениям Всевышнего Аллаха. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, обратил наше внимание на то, чтобы мы всегда анализировали свое состояние, и по причине страха пред Всевышним Аллахом и богобоязненности в наших сердцах всегда было сострадание и доброжелательность по отношению к творениям Всевышнего Аллаха. В одном хадисе святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дает нам наставление:
Не проявляйте зависти друг к другу, не ссорьтесь между собой, не держите зла друг на друга и не проявляйте враждебности. И никто из вас не должен перебивать сделку другого человека. Будьте братьями друг другу. Верующий никогда не поступает несправедливо по отношению к своему брату, не оскорбляет его и не считает его ниже себя. Для того, чтобы считать человека безнравственным, достаточно того, что он считает своего брата ниже себя. Для верующего являются запретными кровь, имущество и честь другого мусульманина. Хазур разъясняет, это те качества, которые сегодня мы, будучи мусульманами Ахмади, должны проявлять больше всех. И по милости Всевышнего Аллаха, в большинстве случаев мы проявляем эти качества. И если бы все мусульмане сегодня поняли эту истину и начали действовать в соответствии с этим, и все исламские страны начали действовать согласно этой истине, то они не разрушили бы своего имущества и чести. Но вследствие непонимания этого сотни тысяч детей уже стали сиротами, сотни тысяч женщин стали вдовами, и многие люди продолжают умирать. Затем, очень большим грехом является высокомерие, о необходимости избавления от которого Всевышний Аллах увещевает нас в Священном Коране, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, неоднократно обращая наше внимание на это, изрек: «Тот человек, в сердце которого будет высокомерие размером с горничное зерно, не войдет в рай». Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: «Одним словом, я считаю это наилучшим способом очищения, и лучше этого способа не найти». То есть, человеку не следует проявлять надменность и гордость по причине своего богатства, знаний и благородства. А затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, увещевая свою общину, изрек: «Высокомерие отвратительно в глазах Всевышнего Аллаха. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в своей прощальной проповеди сказал: араб не имеет никакого превосходства над неарабом, и неараб не имеет никакого превосходства над арабом. Белый не имеет никакого преимущества перед черным, черный не имеет преимущества перед белым». В этом для нас содержится наставление о том, чтобы мы проявляли смирение. И в этом для нас содержится наставление о том, чтобы мы избавились от высокомерия и гордости. И мы должны действовать согласно этим наставлениям. В немусульманском мире существует дискриминация людей и с черной кожей, и с белой кожей. Сейчас некоторые люди со светлой кожей даже начали претендовать на то, что их ментальные способности и возможности больше, чем у людей с черной кожей. Это является проявлением их высокомерия, и каждый мусульманин Ахмади должен избавиться от этого. На 2 разных встречах с девушками-мусульманками Ахмади мне сказали, что здесь, в Америке, существует некий вид расовой дискриминации. Если по каким-либо причинам эти мысли о превосходстве одной расы над другой появились у некоторых людей, то это очень неправильно. Женская организация общины, молодежная организация и организация Ансаруллах, пожилых членов общины и система, отвечающая за воспитание общины, должны проанализировать эту ситуацию и разобраться, в связи с чем поднимается этот вопрос.
И если этот вопрос имеет под собой какие-то основания, то надо с мудростью и любовью очистить сердца молодых людей от таких мыслей. И вместе с этим их надо воспитывать должным образом. Организациям и ответственным лицам в связи с этим не следует торопиться с принятием решения, и не надо заниматься разбирательством, сказал ли кто-то это или нет, а надо выяснить, является ли это истиной или нет. И если нет, то почему поднимаются эти вопросы? Не связано ли это с личным интересом людей, по причине которых возникают такие разговоры? Одним словом, какой бы ни была причина этого, мы должны избавить себя от этой беды с мудростью и любовью. Я попросил девушку, которая сообщила мне об этом, написать мне подробно, почему у нее возникла мысль о том, что в общине существует представление о расовом превосходстве. Одним словом, такие вещи тоже являются проявлением одного из видов высокомерия, и мы должны избавиться от всех видов высокомерия. Еще одна вещь, на которую обратил наше внимание и Всевышний Аллах, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрат обетованный Мессия мир ему, это финансовые пожертвования. По милости Всевышнего Аллаха, общины всего мира все больше и больше участвуют в финансовых пожертвованиях. И общины США с большим энтузиазмом участвуют в пожертвованиях в случае экстренных и временных потребностях общины. Но что касается их участия в обязательных взносах и пожертвований в другие фонды финансовой системы общины, я получил отчет о том, что в этом у них есть большой недостаток. Поэтому вам надо обратить на это свое внимание. Бедный человек, рассказывая о своих ограниченных возможностях, может попросить, чтобы для него уменьшили процент финансовых взносов. Но те люди, которые имеют хорошие доходы, должны проанализировать себя, платят ли они взносы в соответствии со своим доходом. Не должно быть так, чтобы, подобно тому, как они скрывают свои доходы от уплаты налогов, они скрывали свои доходы от совершения пожертвований. Всевышний Аллах знает о том, что в сердцах людей. И если вы начнете совершать финансовые пожертвования в соответствии со своим доходом, то я считаю, что для строительства мечетей и удовлетворения других нужд общины не придется призывать общину совершать пожертвования специально на эти цели. Так что в связи с этим проанализируйте себя, и те, кто не совершает финансовые пожертвования в соответствии со своими реальными доходами, должны проанализировать свои доходы и заново сообщить об этом. Я часто рассказываю о случаях из жизни новообращенных мусульман Ахмади в разных странах о том, как они улучшили свое духовное состояние после принятия Ахмадията и о том, какие духовные изменения в них происходят. Они уделяют большое внимание совершению поклонения Всевышнему Аллаху на практике, и также они проявляют понимание важности финансовых пожертвований. И в результате этого, несмотря на их бедность, Всевышний Аллах дает им финансовое облегчение, и впоследствии они увеличиваются в вере и в искренности. В слове «пожертвование» содержится тот смысл, что человек берет на себя трудности и позволяет себе находиться в трудностях ради Аллаха и ради удовлетворения потребностей религии. Так что пожертвования тех людей, которые не позволяют себе находиться в трудном положении ради Аллаха, совершая пожертвования в соответствии со своим финансовым положением, не являются истинными пожертвованиями.
И эти люди не должны думать, что этим они оказывают милость Всевышнему Аллаху. Если они не будут совершать финансовые пожертвования, то Всевышний Аллах и в этом случае, и без их пожертвований, удовлетворит нужды общины, как Он это делает и будет делать, иншааллах Та'ала. Так что я хочу обратить на это внимание тех людей, которые, несмотря на свои хорошие доходы, не совершают финансовых пожертвований в соответствии с ними. И я делаю это для того, чтобы они стали наследниками милости Всевышнего Аллаха. Последняя вещь, на которую я хочу обратить сегодня ваше внимание, это повиновение. Священный Коран многократно указывает на необходимость повиновения Аллаху, затем пророку Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и затем правителям. И Хазрат, обетованный Мессией мир ему, включил повиновение в условия баята и написал, что дающий обет верности будет проявлять повиновение ему во всех добрых делах до конца своей жизни. В обещаниях различных вспомогательных организаций общины есть слова: «Мы всегда будем действовать согласно всем добрым решениям халифа времени». Некоторые люди, имеющие искаженные или лицемерные мысли, говорят: «Мы обещали следовать добрым решениям халифа времени, но некоторые решения халифа времени не являются добрыми». И в соответствии со своим собственным пониманием они представляют некоторые примеры этого, и такие люди есть в разных странах мира. Таких людей очень мало, может быть 1 человек на 100 тысяч. Но отвечать на такие вопросы является очень важным, потому что они отравляют мысли молодых людей. Если кто-то начнет самостоятельно толковать, что является добрым решением, то в результате возникновения споров о том, что является добрым решением, будет разрушено единство общины. Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, разъяснил эту тему и сказал: есть одна ошибка, возникающая в понимании слов повиновения в добрых делах. Хазур поясняет, то есть люди, которые заявляют: мы не будем повиноваться в тех делах, которые мы не считаем добрыми. Первый халиф обетованного Мессии продолжает: эти слова были также использованы в Священном Коране в отношении святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Мы не будем слушаться тебя в неодобряемом. Разве эти люди, упаси Аллах, составили список недостатков святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и того, когда он говорил правильно и когда неправильно? Хазрат, обетованный Мессией мир ему, давая толкование слов, приказывает одобряемое, изрекает: этот пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дает те указания, которые не противоречат разуму, то есть они являются одобряемыми вещами и согласуются с повелениями Священного Корана. Затем в одном хадисе описан случай, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил одну группу сподвижников в одно место. И после того, как они добрались до этого места, они разожгли костер и, сидя вокруг него, беседовали. Руководитель этой группы в шутку сказал: «Если я дам вам приказ прыгнуть в этот костер, вы выполните этот приказ?» Одни люди сказали: «Нет, это неправильно и будет самоубийством». А другие люди сказали: «Повиновение амиру, руководителю обязательно». Глава отряда сказал, что он пошутил, и на этом все закончилось. А когда они вернулись в Медину и рассказали об этом святому пророку, то святой пророк сказал: «Если человек приказывает вам ослушаться Всевышнего Аллаха, то не выполняйте его приказ». Это является толкованием слова одобряемого. То, что противоречит повелению Всевышнего Аллаха, не является одобряемым.
но то, что соответствует повелению Всевышнего Аллаха и посланника Аллаха, является одобряемым. Отсюда стало ясно, что повиновение во всех добрых делах или в добрых решениях, повиновение в которых является обязательным, является повелением Всевышнего Аллаха и Его посланника. Так что до тех пор, пока существует истинный халифат, и согласно пророчеству святого пророка, истинный халифат на стезе пророчества будет существовать до судного дня, этот халифат никогда не будет принимать решения, противоречащего повелению Всевышнего Аллаха и Его пророка. И он всегда будет принимать решения согласно священному Корану и сунне святого пророка. Слова «повиновение в добрых делах» или «повиновение в добрых решениях» использованы в священном Коране, и Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, включил эти слова в условия баята. И во всех обещаниях, которые дают члены вспомогательных организаций, включены эти слова. Значение этих слов очень ясное, и они означают распространять повеление Всевышнего Аллаха, увещевать общину и действовать согласно этим повелениям. Так что обязанностью каждого человека, который считает себя частью общины, является то, чтобы он, выполняя это обещание, выполнял все указания халифа времени, которые относятся к общине. Хазрат Обетованный Реформатор также сказал, что даже если принимается какое-то ошибочное решение, то Всевышний Аллах сам защищает Ахмадийский халифат, и Всевышний Аллах никогда не позволяет проявиться отрицательным последствиям этого неправильного решения, и Он создает такие обстоятельства, что результат будет хорошим. Так что толковать слово «одобряемое» не является делом каждого человека. Одобряемым является только то, что согласуется со священным Кораном, сунной и хадисами. И в настоящую эпоху эти является то, что соответствует повелениям справедливого судьи, то есть Хазрата Обетованного Мессии Махди. Это является тем средством, с помощью которого можно сохранить единство общины, и это является той целью, ради достижения которой был ниспослан Хазрат Обетованный Мессия, то есть для того, чтобы он создал единство среди верующих и создал общину искренних и повинующихся людей. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, ясно сказал: «Я не хочу только увеличивать количество последователей, которые не знают, как повиноваться. Если есть люди, которые причислены ко мне и приносят обет верности, но они не исправляют себя и не проживают свою жизнь согласно повелению Всевышнего Аллаха и Его пророка, то в чем польза этого баята? Так что наша вера в Хазрата Обетованного Мессию принесет нам пользу только тогда, когда мы поймем эту истину, и затем будем действовать согласно этому и будем стараться прилагать для этого все свои усилия. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: повиновение не является чем-то незначительным и легким делом. Оно требует от вас своего рода смерти. И тот человек, который не проявляет повиновение достойным образом, позорит нашу общину. Я неоднократно обращал внимание членов своей общины на то, чтобы они не уповали только на принесение ими баята, и до тех пор, пока они не поймут истинный смысл баята, они не обретут исцеления. Дай Аллах, чтобы мы поняли истинный смысл учения ислама и действовали согласно этому. Дай Аллах, чтобы мы выполняли обязанности обета верности, которые мы дали Хазрату Обетованному Мессии, и были всегда повинующимися Ахмадийскому халифату и действовали согласно всем добрым решениям халифа времени с чистым сердцем и полным повиновением. Дай нам Аллах возможность сделать это. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر